привет, ребята, с вами снова Макс... Ой, не Макс Гаплей, а Клусимас. Да, всем привет, с вами Клусимас. Это видео по Майнкрафту. Погнали, памс. Пока что монтажа нету, да. И мы помните, когда-то мы делали вот такой вот прекрасный домик. Вот, королевский балкон, да. Но мы будем его новым делать. Делать ремонт в доме, да. Сначала мы все здесь выносим. Так, берем вот это все. Верстак, печку, вот этот флаг. Так, флаги мы взяли. Черную кровать, ромашку. Это вот мы все будем выносить. У нас, ребята, в подвале не будет ремонта, так что мы пойдем все это отнесем в подвал. Так. Сюда вот мы вот сюда вот это вот. 3 флага. 2 печки. 2 верстака. 2 шалкеровых ящика. Котел. Вот так вот 2 котла с декором. Вон таким вот. И ромашка. Все. Мы в подвале выключаем свет и идем на верхний этаж. На верхнем этаже будем мы пол. Вот мы будем все заменять. На балконе тоже все будем заменять. Так, давайте окна мы заменим на другие. Уберем все окна. Так, вот так вот. Вот так вот и вот так вот. Все, ребята. Давайте новые вещи заносить. Так, вот эти вот нам уже не нужны вещи. Выкинем их. Они уже старенькие. Все, ребята. Так, мы сначала вот такие вот двери новые возьмем. Вот такие вот покруче. Потом окна темные. Темные стекла в дом. Вот так вот. Да, вот так вот делаем. Я, если что, ребята, играю через Optifine. Так, давайте вот так вот. И вот здесь вот все. Теперь у нас темные окна. И сейчас нам нужно вещи с подвала заносить. Так, включаем свет в подвале. Сначала с кровати начнем. Так, ну у нас будет вот 2 кровати вот здесь вот. И вот такие вот прям вот штуки.
Так, ребята, вот идем вот вниз. И забираем печки и верстаки. И цветочек. Вот так вот и вот так вот. Так, ребята, давайте вот эту вот и вот эту вот занесем. И флаги. И шалкеры. Что? Нам больше не нужно в подвале быть. Так, шалкеры у нас будут вот здесь вот стоять. Ромашка. Стойте, ребята, я другой интерьер сделаю, полок. И вот так вот. Горшок. Горшок. Все, ребята. Так, мы вот здесь будем делать еще такие вот и шкафчик один такой. Шкафчик. Так, и давайте снег мы вот сюда вот сделаем. А вот здесь у нас будет такая вот такая вот штука. Здесь у нас будут кухня будет у нас здесь. Так, вот. Ё-моё, да как здесь-то? Вот так вот. Все, ребята, здесь у нас мы все сделали. Так, идем на второй этаж. Вот здесь у нас тоже будет ремонт. Так, на заборы мы не будем трогать, потому что они и так новые. Но у нас балкон один новенький. Вот так вот мы сделаем. Вот так вот из кирпичей вот так вот сделаем. А вот этот у нас старенький балкон. Он давно был построен, как я еще не снимал видео. Давайте прямо его снесем. Вот лучше бы можно было в World едет там. Так, вот давайте вот так вот. Вот так вот, вот так вот, вот так вот. Ё-моё, я уже устал, ребята, я вам скажу. Так вот. Вот так. Вот сносим все вот это вот. И, ребята,
ребята, у меня открылся Discord сервер. И здесь и будет ссылочка на этот сервер Discord в описании. Здесь есть канал говорит Клусимас, это я говорю. И разговоры, и сообщества, и челленджи для меня. И общение, и о сервере. Жду вас всех в моем сервере Discord. И приходите скорей. Мы приступаем к видео. Так, ребята, сейчас я, правда, отвлекался. Я включил рекламу о моем Discord сервере. Да, ссылочка будет в описании. Итак, ребята, вот здесь у меня вот пониже вот так вот стоит балкон, чтобы вот не лил дождь. Но здесь, ребята, у нас будет балкон также стоять, только... Стойте, ребята, я посмотрю. Вот так вот. И вот так вот давайте. Так, ребята, вот я немного замолк. И давайте прямо так вот. Так вот, так вот. И вот. Ничего себе, какой огромный балкон прямо вот получился. Здесь прям можно бегать. Все, пошли, ребята. Так, здесь у нас, ребята, будет как будто такая вот шторка, чтобы не капал дождь, когда по лестнице забираешься, чтобы не стопило дом. Так, все, ребята. У нас дом доделан. Теперь вы можете посмотреть, но вот подвал-то у нас-то
Конечно же, вот такой вот у нас подвал. А, а мы поменяли только вот двери. И второй этаж. Вот мы вот так вот сделали. Балкон поменяли. Огромный стал он. И нижний этаж первый. Ну вот это вот 0,2 этаж или как там вот 0,1 этаж. Или 0. Нулевой этаж, да. И здесь две печки, но ссылка на карту будет в описании. Скачать Яндекс Диск. Всем до свидания, всем пока-пока. С вами был Клусимас.